Ну вот, закончили мы камин. Так, полыхает в нем дровишки. Вот. Все работает, теперь не дымит. Так что, думаю, заказчик будет доволен. Здесь у нас окошки приточки сделаны. Тут вот у нас стоит задвижка. Открыть, закрыть. Вот. Тут тоже у нас стоит шиберт. Делали сами. Вот, так что как бы простенький по себе, без всяких каких-нибудь карнизов, пилястр. Ну, в принципе, очень даже симпатичный.